Доброе утречко. Так, индюкам сегодня ведро травки. Ой, они меня сейчас съедят просто. О, какая красота. Ведро пшеницы выросло. Вот это лафа, да? Но чтобы ее каждый день давать, конечно, нет такой возможности. Не во что ее насадить и некуда ее прятать, чтобы они не доставали. Ну так побаловаться можно, да? Побаловать своих индюшаток. И цыпляткам сейчас тоже вот пучок нарезал. Нарежем зерносмесь. Пусть кушают. Красота. И цыпляткам нарезала прям сверху. Не буду сильно мешать. Целую миску набабахала им. Кочки порезала с цыплятами просто так. Потому что я им уже кушать насыпала. А этим сейчас только понесу. Этим моим пострадавшим цыпляткам так прям в миски поставлю. Потому что они все равно разгребают. В общем, сегодня я начала давать им амоксициллин. Начали они у меня чихать. Не одно, так другое. Типа. Заходите кушать. Типа. Они и есть не хотят. Но потом съедят. Ну, зерносмеси тоже вон сколько порассыпали. Вот. Хотят травки. Типа. Не идут. Потом придут. Сытые. Давайте, собирайтесь. Покушать. Травка. Вчера не давала пшеничку. Позавчера давала. Кушают. Молодцы. Что вы тут едите? Ну, молодцы какие. Наелись, видимо. Да не надо мне шнурки есть. Я вам травы принесла. И ногой гребет мою ногу, а? Ты посмотри. Поросенок. Отстань от моих кроссовок. Так, скоро будем взвешиваться уже. Дня через 2 будем взвешиваться. Очень интересно, сколько же они весят. Будет нам 2 месяца и будем взвешиваться. Разглядела я точно, не помню, говорила я вам, не говорила. Одна индюшечка точно есть. Одна девочка есть. Еще вот этот один под сомнением у нас. Этот, по-моему. А может не этот. Я уже в них путаюсь. Где моя девочка? Вот она, моя девочка. Вот это моя девочка, да? Ты девочка? Вот она точно девочка. У нее маленькие эти штучки здесь, да? Маленький этот рожок. А вот один под сомнением. У него как-то тоже вот небольшой рожок. Но у него голова широкая, как у индюка. В общем, скорее всего, мальчик. Одна девочка будет. А ты пыжишься что, на меня, что ли? А? Ага, наверное, на меня. Я тебе травы принесла, значит, ведро. А ты на меня пыжишься, ходишь? Нечестно же так. А?
Я уже скоро вас начну бояться, да? Ты чё распыжился? Все, идите траву ешьте. Не хотите, я сейчас заберу. Дальше будет расти трава. Вот смотри, что творит. Ты что, на меня как пароход будешь идти сейчас? А? Не надо меня клевать. Смотрите, что делает. Ах ты поросенок. Ах ты поросенок такой. Ты что, меня клюнуть хочешь? Ходишь как пароход возле меня. Ага, еще один. Ты чё? Ты чё? Забыл, кто тебя кормит, да? Или чё? А это тут что, крылышко я ему пшикала. Зажило крылышко, хорошо все. Так, все, молодцы, сейчас заберу я, раз вы за мной только ходите. Выжится, посмотрите, что делает. Фырчат. А что вы за мной ходите? А? Вы что? И Джоник фыркал. Вы что? А? Цвет кофты моей не нравится или что? Так вы меня видели уже в этой кофте. Что не так-то? Боже, я их уже боюсь. Не, я понимаю, что они меня сильно-то и не клюнут, но хотя уже больно клюются. Клюются уже больно. Пушок, что ты тут забыл? Ты траву пришел с индюками есть или что? Что ты сюда пришел? Каша у тебя во дворе насыпана. В чем проблема? Они, может, на кота пыжатся, а я думаю, на меня. Так, все. Хватит меня клевать. Как пароходы распушаются. А что с твоим хвостом? Кто тебе его съел? Не, ходят за мной. Ходят за мной. Вы посмотрите, что делается. А? Вы что? Страх потеряли совсем? Лохудры. Что у тебя в жопе 3 пера осталось-то, а? Кто тебе его обгрыз? И этого погрызанный какой-то хвост. Так, все, ребятушки, вы уже балуетесь, наверное. Не хотите травку, да, больше? Наелись. Идите теперь гуляйте тогда. Идите бурьяны догрызайте. Раз больше не хотите пшенички. Там подрастет еще дам. Все, не надо на меня идти, как паровоз. Чудик. Ты чудик? О, еще один. Вы чудовище. Где моя девочка? Вот моя девочка. Нет, это не моя девочка. Девочка-то где моя? Наверное, то она все-таки. В общем, я ее теряю из виду. Что ты? А? Да? Волосы любят пощипать мне. Вот она, девочка. Ай! Или это то, что я думаю, вторая девочка? Пуговички все надо съесть мои. Не надо. Так, все, это баловство. Надо от них утекать. Текать, текать, текать. Инжир начал у нас спеть. Видите? Цвет какой красивый становится уже. Там темненький уже совсем. И там выше есть. В общем-то, начинает спеть самый крупный, который. Приближу. Вот, видите? Там выше еще есть, но я не смогу показать выше. В этом году как-то рано он начал. Там он висит. Светлеет. Уже
краснеет как бы, да? Вот здесь два даже красивых уже спелых, которые можно съедать. Еще я не пробовала. Да, уже спелый, спелый. О. Сейчас попробую. Сладкий. Уже поспел. Скоро варенье буду закрывать. В этом году много. Классное варенье будет. Курочкам сегодня давала одну миску зерносмеси. Ну и, конечно же, сочные корма. Арбузик, помидорчик был обрезки дала. Не хотят все равно пшеницу они поднимать. Сколько пшеницы вот пропадает. Пшеница, где-то есть крупненькая и кукурузка. Вон сколько. Не хотят съедать. Ну а корочки, конечно, съедают полностью. Ничего не остается. Абсолютно. Совсем корочек нету. Молодые петушки вот эти вот закукарекали у меня. Это первый выводок, который я закладывала в коробку. Скоро, может быть, и курочки занесутся. Песочек. Уже за второй месяц насыпала второе ведро. Что тут пол ведра осталось у них. Съедают они его, что ли, так сильно? Не знаю. Насыпала вообще купаться им. Лучше бы они камень весь съели у меня. Это ужас, просто сколько камня. И каждый год он как вроде бы растет тут у меня, как грибы. Камень этот. Это маран. Маран серый какой-то, дымчатый. И черный есть еще маран у меня. Лапы такие красивые у него. Только пятипалые. Вот это чудо-юдо какое-то ходит. Я не знаю, что это. Что это за ястреб? От какого-то. От какой-то породы. Что-то с чем-то. Странный цыпленок. А вот маран второй, черно-медный. В общем-то, жду. Белые скоро занесутся. Помеси. Не знаю даже, кто с кем. Есть у кого-то светлые ножки, вот. Есть желтые ножки, есть вот такие темные ножки. В общем, это вот тоже с темными ногами, не поймешь кто. Клюв черный. Щечки синие какие-то, вообще не пойму. А вот то легорн, наверное. Эти щечки белые у него, мочки белые и лапки желтые. Но лохматые лапы. Легорны же тоже не лохматые лапы. В общем, кто-то что-то с кем-то скрестил, со всеми породами, видимо. Вот этот цыпленок интересный, который типа маран пепельный. Гребень такой красивый у него. Вокруг глаз какое-то розовое такое, розовое-розовое. И гребень не красный, а розовый какой-то. Вот. Это уже от моих. Цыпушка. И вот рыженький от моих. От новых петушков. Жду первое яичко, когда же они мне снесут. А вот это вот самое мелкое создание. Как он мне писал, у него B33, по-моему, легорн. Вот это, наверное, оно. Я не понимаю, что оно не растет. B33 какие-то мини-легорны. Это, наверное, оно.
Так ее петух совсем раздавит. По-моему, даже и такой легорновский. Я не понимаю, что это за цыплята. Это им уже 4 месяца. Вот похоже оно на 4-месячного. Я бы ему и месяц не дала бы. Что это такое? Ну, месяц может, но не 4. Вот видите, у этого желтенькие лапки. И у этого желтенькие. А вот у того светлые лапы. Это курочка, наверное, желтые пятна на этих, на крылышках. Думаю, что это курица. Жду, когда занесутся. Петя, а ты что засыпаешь? На ветерке хорошо тебе, да? Красивый, конечно, лапки красивые. Ладно, пойдемте посмотрим яйценоскость моих кур. В общем-то, пропоила я своих, не пропоила, а еще пропаиваю курочек и молодняк АСД-2F. Сегодня 4-й день, завтра еще 1 день пропою и все, и хватит на этом. Значит, яйценоскость, смотрите, вот за прошлую неделю, получится, сегодня понедельник у нас, еще яйцо не собирала, там еще куры сидят. Смотрите, увеличилось. 11, 11, 12, 10, 11, 9, 13. В воскресенье самый яичный день получился у нас. Курицу, квочку, та, которая последняя уселась, я ее закрыла с петухом. И ждем. Но в стекляшке 1 яйцо сегодня пока. Не знаю, второе будет, нет. Там 3 курицы у меня. Что ты пришел? А? Что ты пришел? Ты любопытный? А, ты девочка. Ты любопытная у меня, да? Пришла. А ты мальчик. Ай, не надо клеваться. Ты что? В общем-то, вот такие пироги у нас. И соду давала, и СД-2 вот сейчас даю. И сочные корма. Ну, вроде бы как получше. Вроде бы как получше. Но уже и курочки... Ай, да не клюйся ты. Ты девочка. Что я вас путаю? Не клюй мне телефон. Вы 2 девочки у меня все-таки. Вот моя девочка. Вот моя девочка. А это то, что я думаю, 2-я девочка. Ну и муж говорит, это, наверное, тоже девочка. Не знаю. Посмотрим. В общем, меня окружили. Феля пришла. Пушок пришел. Все поприходили. И все ко мне на стол. Все ко мне на стол. Зачем поприходили? А? Мне от вас некуда прям деться. Индюки ходят за мной по пятам. Кастрюлю опрокинули. Куры, наверное, скорее всего. Что вы, фи-фи-фи? Фи-фи-фи. Все хорошо у вас? Фи-фи-фи. Ай, не клюй кольцо, больно. Засранцы. Клювы такие большие у вас. Фелиция, что тебе нужно? Котлетку дать? А? Фелиция моя. Чумоходная такая ты. Ну вот и все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока.